ребята, всем привет, это трубочист Алекс. Значит, сегодня у нас осмотр камина и осмотр банной печи. Ну, с трубой, естественно, и то. Непонятно, чего там как. Предыстория такая, человек мне позвонил, это был месяц июнь, вот, но я сразу заказчику обозначил, что я не могу приехать раньше, чем конец сентября. Сейчас у нас конец сентября. Вот, прошло вот июнь, июль, август и сентябрь. 4 месяца прошло, человек меня ждет. Короче, человек купил дом, ну, с участком, с баней. Соответственно, камин дымит, печь банная дымит. Человек не знает, что с этим делать, как этим пользоваться. Вот, соответственно, сейчас едем. Сейчас все это дело проверим, посмотрим. Вот, и какое-то я свое, соответственно, экспертное мнение заказчику выдам. Вот, что с этим делать и как с этим дальше быть. Вот, это сегодня первый объект. А у нас сегодня два объекта. Ну а по поводу второго объекта будет другой выпуск. Ну то ли ходит. Этим пользовались? Да. Вот это не пользовался. Угу. Эх, посвети мне. Поддымливает когда? Во время распаха. Это однозначно, потому что высота большая, сам топливник очень большой. В любом случае, пока напора достаточного нет воздуха, трубу, он однозначно будет дымить. А мы его вот единственное, не очистили вот недавно его. Да, то есть до этого пробовали, он дымить начал сильно, больше не. Но вот после того, как почистили, он зажигает. Может быть, будет какой-то эффект. Потому что Просто так, как бы, ну, шпаклевка не обгорает. ну да. То есть однозначно это отапливали только просто дом. Ну или какой-то помещение. Ну, как вариант уже мы предположили, потому что, в принципе, говорили, что у них была авария с котлом зимой. Ну, соответственно, можно предположить, что он там... Чем-то надо было, да, отапливать. А если здесь, например, электромощности нет, то, соответственно, какими-то такими То приборами. есть это вполне реально. Так что говорят, там все это... Так, что мы можем сделать? Мы можем сейчас посмотреть полностью трубу, посмотрим, что там выше с трубой. Если там ничего, скажем так, особенного по каналу наверх, то оно и ничего, потому что металлическая труба, стыковка, то, что даже я сейчас здесь увидел, труба в нормальном состоянии, скажем так, в рабочем. Вот, вряд ли где-то есть какие-то нестыковки по ее протяжению. Шахта, пускай она будет там, пускай у нас будет, например, кирпич до внешней стенки, но при этом мы тогда шахту гильзуем и утепляем. Гильзуете, это значит трубу внутрь вставляете? Ну да, там металлическую, ну, можно керамическую, либо композитную какую-то. Вставляется и все, и вопрос закрывается, и утепляется еще. И тогда мы сглаживаем все эти эффекты. Да. Труба у нас есть. Модульная. Я увидел там на дымосборнике. Дымосборник сделал неправильно, то что сам топливник очень большой, а вход в дымосборник очень маленький, то есть полоска небольшая. И дым, он, соответственно, ударяется туда, и он не может выйти. То есть, соответственно, нужно, там сделан заслон, вот такой короб, вот этот, и сверху вот такая вот вещь. Вот этот вот вход, он очень маленький. То есть вот эту вот перегородку ее нужно будет убирать. Это кирпичная или металлическая? Металлическая, да. Еще какое-то время, ну, непонятно сколько она послужит, но было бы неплохо добраться до проходных узлов. Первый проходной узел вот в перекрытии. Вот, соответственно, вот эту пластину сейчас снимем. Вот, посмотрим, что там внутри. Насколько там опасно, не опасно. Понятно. Все, дальше от этого уже какие-то понятно. дальнейшие действия. И следующий проходной узел вот на кровле. Как ни парадоксально, горит хуже намного летом, потому что разница температуры. Когда здесь температура ниже получается, чем на улице, тяга будет хуже. Однозначно, даже при открытой двери. Физика, ничего особенного. Смотрите, что. Вот отсюда видно? Видно. У нас выхода Вообще из трубы вообще нет. А что здесь произошло? Вот этот адаптер посажен слишком низко. Крайне низко посажен просто адаптер. Но он же подниматься должен. Ну, только приварен. Понятно.
Нормально. Его нужно отсюда убирать. Кто это приварил, мы сейчас не оценим, но такого быть не должно. Да это я уже понял. Все, проблема как бы ясна, да. Даже при том, что есть нестыковки в портале, если вот это расстояние, выход дыма сюда исправить, Понял. Уже будет. все, проблема скорее всего, потому что дыму проще проникнуть в эту трубу, чем в то маленькое отверстие. Естественно. Тут, Нет, тут всё проблема понятно. решена. То есть вот это дело отпиливается отсюда, вытягивается, приваривается заново. Все, вопрос будет решен.